привет, друзья! Вы смотрите новый блог на канале Navi Brawl Stars. И мы уже в городе Вайблинген, где и проходит буткэмп наших игроков и направляемся на наш первый медиа-день. А пока мы идем, я расскажу вам, как тут все устроено. В этом году игроки не стали ничего менять и приехали ровно в тот же будкемп, как мы были ровно год назад. Это 1337 кемп. И это одна из самых больших тренировочных баз в Европе, в которой также есть студийная площадка, площадка для стримеров. И прямо сейчас здесь проходит турнир по Вов. WoW. Также здесь была команда Зета, но мы не успели ее застать, так бы мы обязательно сняли ее в наши влоги. Кстати, в этой поездке у нас планируется много влогов, много рубрик и даже ваш любимый АСМР. Так, и Куб обещал нам провести небольшой такой обзор офиса, да, мы здесь были в прошлом году, но, возможно, что-то поменялось, тем более вы сейчас играете в другой руме, правильно? Да. Вот, ну давай, погнали. Ну, в принципе, тут холодильник с напитками, вот, сзади нас сидит... Какой твой любимый? Э, персик. Персик. Я, по-моему, говорил уже. Это было в другом видео. вот тут... Это же прошлый год Париж был, да? Да, да, да. Вот тут за стеночкой была наша Рума как раз. Историческое место. Были, да. Скучаешь тут, по ней? Тут чуть-чуть, кстати, поменялось, компы переделали, ну как, переставили. Угу. Тут в принципе чел-зона, как и было, ничего не поменялось: вот диванчик, телевизор, бильярдик, в принципе, все. Там Часто же. приходите сюда, вот, посидеть, пообщаться, поиграть в бильярд. Вот за этот буткемп ни разу. Ни разу. Ну Я... вот зато на медиа поиграли в бильярд. Мы с Петей, чтобы зрители понимали. Мы просыпаемся там около 10, да. скрим в 12, в 11, типа, идем к буткемпу, играем 12 часов, обратно спать, и вот так просто на репите. А как вы так определили, что вот в этом буткемпе вы будете, типа, там у вас хардворк, да, типа, вы не будете отдыхать? Ну не так получилось. Ну, это просто решение больше. Все -таки. А. а мы не решали даже, просто так получилось. Так вышло. Да, скримы уже поставили, вы ну? такие Да, да, да. Скримы есть, надо под них поставить. Да, согласна. Пойдем тогда покажем террасу. На нее хотя бы иногда выходишь? Нет. Так если тут не были, то тут тем более. Вот вот так красиво все выглядит. Мне кажется, зрители, которые смотрели в прошлом году, помнили, что тут ничего не было. Да. Но мангальчик свой купили маленький. Ну, а тут сейчас. Красиво все выглядит. В прошлом году мангальчик, да, вы использовали. Да, да. Не этот, конечно, у нас поменьше был, но сейчас покрасивее выглядит. Плюс стольчик еще, можно хавать прямо тут. Ну а как тебе типа, в целом будет Хочется возвращаться сюда каждый год. Да. Классное конечно. место, да? Ну, в Киеве было лучше все. Ну, было а бы. Сейчас классно. вот это лучшее место, потому что никак. Так, мы сейчас на втором этаже. В прошлом году здесь была пустота, да, вы были единственные да, на буткемпе. Да, компов, по-моему, не было. Да-да. А здесь сейчас проходит э, чемпионат по World of Warcraft. Здесь все в таком э, антураже. Постоянно, да, до самого утра да, здесь играют? Да, да уже две недели. Уже Нет, две На недели. протяжении двух Происходит, недель. понимаете? Ну и путь в ваш буткемп лежит через кухню, да? Здесь ну, у вас... Как, небольшая кухня. Тут, кстати, мы с Петей берем бананчики. Иногда вот кушаем. Это unlimited бананы у вас здесь, да? Да, да. Ну, скорее всего, это даже не для нас. Но мы беспалевно так работаем. Ладно, я это тоже возьму. Так, можешь взять еще. Да, возьму, на обратном Ну, в принципе, я думаю, смотри, сколько здесь каких-то протеинов, мюсли, это все можно брать, в принципе, готовить себе. Майонезом заливать. Вот у нас за стенкой тоже мужики играют. Mm -hmm. Вот пять лет. это говорю. вам не сильно мешает. В прошлом году вы просто были прям единственные здесь. Они тихие. Тихие. <laughs> <laughs> не орут даже. <laughs> Хорошо. А кто кричит ангел-бой, в основном. <смех> <смех> я говорю, погромче их. <смех> <смех> так, погромче. давай посмотрим. Расскажи, во-первых, про комнату. Вот она просторнее, чем в прошлый раз. Всего хватает, да. Вам не мешает никакие какие-то, не знаю, свет, например. Самое главное тут интернет. <laughs> ну, его для ребят компы. Mm -hmm. И все. Ну, интернет Больше хороший. Не надо. Ну да, да, тут. Лучше некуда. Что играет, Петь? Б Б получается. А ты то что делаешь? Давно не виделись, ты тоже на буткемпе. Хорошо, Петь, расскажи, что у тебя здесь есть для твоих комфортных скримов и праков? У нас не так много микрофонов, поэтому Петя микрофон на такой сейчас. Алло, все есть. Саня, расскажи, зачем тебе компьютер? Ты здесь стримишь или ты здесь записываешь ролики? Или как ты ну, вообще пользуешься Ролик записывал пару раз, и, по сути, не стримил. Стримить что-то нехуй. Uh -huh. потому что и так много сил уходит. По 12 часов, там плюс игра, <laughs> еще сверху сил не хватит. А так еще музыку можно посмотреть, пока есть свободное время. У нас там бывает по полчаса перед скримами. Подряд могут идти 4-5. Ну, четыре в основном. Как тебе это расписание, расписание этого года? Слишком напряженное или вы хорошо его выдерживаете? Не, нормально. В принципе, не так много дней осталось. И просто их уже доиграешь на максимум. А там поедешь, там медиа, туда-сюда, угу. там позовут, тут настройся, туда пойди, то подпиши там. И Ты, уже кажется, нужно там сейчас, особого фокус не будет. Нужно сейчас поработать, да, чтобы быть уверенным, что все да, будет хорошо? Да, там уже просто набрать максимальную пику форму здесь и там ее уже просто удержать. И mm -hmm. подготовь стратегию, как пойдешь, какими драфтами, что будешь играть, как, зачем, почему. Как сейчас на скримах вы себя показываете? А, нормально, хорошо. Многих разматывали, бывало разматывали нас. Зависит mm -hmm. от дня, не знаю, как, как mm -hmm. с какой ноги станешь, какой тактикой пойдешь, как они пойдут. Бывает, кого-то мы жестко закроем, бывает, это же сильная команда наследие нас закроет. Ну то есть здесь все абстрактно, туда сюда ходит. Mm -hmm. Но в целом офигенно. Ну что еще хотела тебя попросить? Это ты никогда не показывал нам размещение кнопок у тебя на iPad. Mm -hmm. Покажи вот эти настроечки, было бы интересно. Да, у меня особо ничего особенного нету, но... Если просто зайти в тренировочную, то у меня такая же, как у Ярки, тема, я добавил палец сюда. Раньше вот так играл и гаджет нажимал. Вот mm -hmm. у нас только куб остался, который, ну, ему удобно. Он пробовал, но понял, что не, той, не тот как mm -hmm. пойдет. И чтобы mm -hmm. просто. То есть куб нажимает большим пальцем, а ты. Указать, да, получается, гаджет. куб вот здесь гаджет нажмет, вот так. Mm -hmm. Ну, он ниже. Mm -hmm. Нажмет гаджет и даст его. Mm -hmm. А я нажму его тогда. То есть mm -hmm. вот так вот. Это как-то зависит, зависит от техники от какой-то страны, типа что есть типа, в Европе, делают вот так, в Америке по-другому. Нет, от самого игрока зависит. Есть ага. и европейцы, и азиаты, кто играет в два, и в три пальца. Ну, это как какой-нибудь PUBG там уже вот так еще сюда. Четвертый да, да, добавляет, да. и вот так фига, что да. тут хотя бы. Они... А, но всякие новые технологии выходят, у всякие гиперзаряды, может, ага. однажды сюда тоже что-то добавить. И это будет уже мега ультра сложно Ну а так, маленький джойстик, маленькая атака и маленький супер. Все, тебе ничего ты больше. А вот этим пальцем бокс открывать, знаешь? Бокс уже не так, что. Вот так можно, просто собрать. Кстати, из-за этого я не вот так пишу, а иногда. Да, ты этим пальцем используешь? Да. Это максимально работает. Он как-то. Даже кто-то, по-моему, семантик спросил, ты что так печатаешь? Я говорю, ну вот, типа, привык играть и уже. Это палец задействует тоже. Дрян вот. там видосы про рыбалку смотрит. Ну человек, я рекомендую Да И все? Вот у него, кстати, пока тоже есть монитор угу. и все. И буяна. Да? <laughs> а, это Ладно, опять купил. Ладно, покажешь тогда, где вы кушаете и что вы кушаете, угу. кроме бананов. Мы сейчас находимся на третьем этаже. Вот тут по сторонам комнаты слева вот такой небольшой балкончик, где мы иногда с Владом выходим. Подышать все воздухом. И тут у нас налево двери открываются, как открыто уже. Тут у нас столовая. Мы с ребятами тут едим. Чаще всего вот за вот этим столом. Какие в основном блюда вы кушаете? Всегда разные. Вот вчера, например, э, например, рис с мясом было или нет. Ну я не помню уже, к сожалению. Но все вкусно в принципе, да? Ну да, Карина максимально хорошо готовит. Пойдем, Мы если Карина еды. есть на месте, как раз с ней пообщаемся. Да. Кубик уже взял необходимый напиток. Вот персик. Мой любимый. И тут, конечно, вы видите, что Карина нету. Но есть еда, в принципе. Но еда готовится. Кто-то ее готовит. Так, ну если это вам, то это такой куриный шашлычок вроде как. Это ты еще не завтракал, получается, да? А мы в отеле с Петей встал. Оп, вот и Карина. Минут 15, я думаю, что это вы тоже ничего не пошли, да? Да, ну, а что? Но я еще на всякий случай делала лазанью, делаю, точнее. Может, еще что-то будет прикусить. Мы даже сам вставим влог. Так, покушать мы любим. Это ролик. Два. Я даже не знаю, что сказать. что? Чуть-чуть странно. Посмотри. Не понимаешь, у Куба там лицо есть. Короче, у нас Куба оленя какого-то сделали. Бонни идет только. Вс, пошли отсюда. The next day. Калетук, левич. Коллег, ну. Я ульту, а мы по всех. Коллег, ну что, блядь. О! Понял. Калет тут. Заморозил калет. Можно, можно было бы еще чак пойти, что думаете? Лун на мне. Двой на мне. Лу минус ультафис. Заберу сейчас. лу я дома. Да? Близко, близко. Um, too... Тебе понравится там, типа, как будто это, борешься с этим, с быком, с приматом, разные. А вот гром барли. Да не буду я ничего там делать. <laughs> <laughs> да я тебе покажу, мы не будем публиковать, просто пишем. Да Сев, в норме а? будет. Сев, ну, нормально будет, хорошее видео. О, привет. Здравствуйте. поменялся сразу. Это вообще легко было. Даже не почувствовал. Петя, сегодня последний день вашего пребывания на этом буткемпе, правильно? Но. Да, расскажи, пожалуйста, вы смогли подготовиться настолько, чтобы быть уверенным в том, что покажете хороший результат? Ну да, я думаю, это можно сказать таким образом, потому что без уверенности никуда. Ну то есть этого буткемпа хватило. Как тебе результаты пребывания на этом буткемпе вместе с всем? Наверное, всегда легче себя со стороны посмотреть, потому что ты со своей командой находишься каждый час mm -hmm. вместе и на себя со стороны всегда легче взглянуть, например, если ты посмотришь, как ты играл неделю до бэткэмпа, и вот. Неделя прошла, и кто-то другой, грубо говоря, и до, и после посмотрит, ему легче будет оценить, угу. куда сложнее это нам сами сделать, потому что мы себя... И у вас помнили. такого человека так. нету, да? Даже тренер не может так взглянуть. Ну, по сути, может, по части, да, свое мнение внести может, но я думаю, что решает все равно именно просто сама подготовка, просто отдаваться ей, и все. Угу. Вы вчера также играли какой-то турнир, расскажи, пожалуйста, что это был за турнир и как его результаты? Какой-то небольшой турнир делают и пытаются пригласить туда команды, которые отобрались, потому что они где-то все вместе в Европе. Mm -hmm. С азиатами ты турнир никогда онлайн не поиграешь, а тут, когда они все приезжают, там, ЭНА и все остальные регионы, то тут уже можно что-то прикольно сделать и каждый год стараются делать. Mm -hmm. Но, как м -м, мне опыт показывает с 2021, с 2022, с 2023 года, все эти годы фокус у людей все равно всегда на чемпион мира. Многие команды даже не приходят туда и в тот раз, вчера, это mm. то же самое было, много команд не пришло, но много и сильных было. Мы э, сыграли, ну я бы не сказал, что хорошие матчи. Может быть, еще сказывается немножечко тот момент, что там играют не только участники чемпионата мира, uh -huh. а просто типы, которые отобрались, и ты вообще не предполагаешь даже, чем они пойдут, как будут играть, да, а да. они супер заряды себя показать, и в итоге ты с ними встречаешься, можешь а, какие-то проблемы найти. Ну да, а вы уставшие между скримами туда приходите, как бы, да, и не чтобы... Ну не то чтобы полусильно. уставшие, просто мыслями и фокусом на другие да, вещи, да, на да. другие карты, а там рандом какие-то mm -hmm. закидывают и... Но, ну, в любом случае, у нас хорошие игры были, последний матч мы проиграли Crazy Raccoon, слили им со счетом 2-1, ну, они 2, mm -hmm. взяли мы 1, и бо 3 очень короткий матч, но а, немного хороших мыслей для себя с этой игры вынесли и... Может быть, в дальнейшем она нам поможет, если Слуха? вдруг встретимся с ними. <laughs> а, расскажи еще... Давай вернемся немножко назад, на LCQ. И вот скажи, твое мнение, то, как вы хорошо себя показали на том турнире, это скорее случайность или это упорный труд? Mm. Я думаю, случайности не бывает. но и упорный труд не дает никаких гарантий, mm -hmm. а, потому что здесь, как в любом спорте, в киберспорте, любой может проиграть. Вот, допустим, с Крейзераком. Raccoon вот вчера только обсуждали эту тему с клубом. Вот один день был, они нас просто в хламину разнесли. Другой день мы выиграли больше сетов, чем они. И по итогу вот скрин показывает, что вот просто на день чемпионата вот какой у кого день будет, тот да, и заберет. Да, с какой есть, ноги а, проснется, да? да? Может э, выиграть так, отмотая время назад, и снова встретиться и будет другой день, лучше у других, и вот они заберут уже. Ну то есть, угу. ну отмотать. настолько Настолько конечно... нету очевидных лидеров, да, вот, что прям. Ну фавориты есть, конечно, и угу. там много в Твиттере аналитиков, которые перебываться угу. вынуждены после своих анализов. Но реально. Есть те, кто, вероятнее всего, является фаворитом, но это не гарант, что они mm -hmm. выиграют в одну калитку и пройдут дальше. Все будет решаться на моменте. Как ты думаешь, будет существенная разница между прошлым и вот наступающим чемпионатом мира? Mm -hmm. Смотри, в каких аспектах. Ну, будет колоссальная, потому что... В том году даже разогнаться не дадут. Один раз проиграл, все улетел, все что год, отбирался, до свидания. Угу. Шанса на ошибку нет. Боевая здесь более, да? здесь И да, типа будет групповая, выйти из группы, уже солидно, как бы себя дальше можешь проявить. Потому угу. что я думаю, на кураже те, кто выйдут, там уже жестко рубиться будут. И даже те, кто вышли, там по призовому, ну, конечно, много игроков. Думают о славе и так далее, но все равно о деньгах же тоже важная тема. И вот прикол в том, что ты из группы вышел, mm -hmm. это особо тебе ничего не дает. Все, кто отобрались, они гарантом уже заработали 15 тысяч долларов. Те, кто из группы выходит по две команды, у них гарантом уже 30. 80. А, да? И Я те, 80, да, ты говоришь. 30. И те, кто уже начнут лутать победы в плей-оффах, а, ну, ага. после групповых, у них уже сильный буст будет, то есть сразу там идет что-то 80, да, да, да. и еще одна победа, это уже финал. То есть вот с групповых выйти, это одно, надо еще и после групповых себя жестко показать. Да, да. А, хорошо, также мы едем э, в Швецию. Как ты думаешь, у вас будет время немножечко посмотреть локацию, там попробовать местную еду? А, ну, смотря где отель будет, как угу. далеко, если что-то рядом выйти. Я думаю, такие моменты всегда есть, даже пойти покушать. Не всегда ты ешь в отелях, угу. и куда-то выйти поесть, но на LCQ мы это успевали делать. И... Ну и в целом, да, есть желание немножечко да, выдохнуть, не только тренироваться, не только думать о чемпионате мира? Ну, кого как. Ну вот я спрашиваю, как раз интересно. Ну, думаю, просто глянуть, прикольно было, да, что, как город, обстоят дела, если будет время. Что можешь сказать о взаимоотношениях у вас сейчас в команде? Есть ли у вас полное взаимопонимание или бывают какие-то немного споры, знаешь? Споры? Ну, Думаю, больше первое, потому что споров нет, мы просто что-то можем обсудить. Mm -hmm. а, кто как считает, Или, допустим, а если кто-то с одним билдом хочет пойти, yeah. и он чувствует, что ему это прям вот именно в таком контексте надо, то даже если предлагать будет, то, скорее всего, лучше сделать так, как человек считает нужным, потому что ему играть, а не другому. Но если. А прям есть уверенное понимание, что вот нужно именно такой вот набор, то mm -hmm. с другой стороны, игрок тоже спорить не будет. Если сам игрок уверен, mm -hmm. то он берет это и играет как удобно. Если он как бы сомневается, то у нас нет, что будем спорить. Мы прислушаемся друг к другу. А если ситуация, что игрок уверен, и вы как бы позволяете ему да, всей команды, и потом результат неудовлетворительный, это вина всей команды или вина скорее игрока? Mm. Ну, не было прям, чтобы вот так какая-то старка или что-то сильно зарешало В скримах лучше, даже если такое произойдет, лучше пусть в скримах произойдет, чтобы, например, сам человек понял, что ему с этим набором не особо было uh -huh. хорошо и он для себя это уяснит. У нас нет в команде такого, что скидываем тот виноват, тут, да -да. тут скорее всего каждый от себя сам понимает, что там был плохо и тут uh -huh. нет такого, что один чел не понимает, что вокруг происходит, и ему пытаешься достучаться. Как бы каждый сам понимает, где был плохо да, и все. Да. Ну, и Кримы для этого, наверное, есть, да, чтобы потестить разные пики и потом не рисковать на чемпионате. Да, лучше здесь облажаться, чем там. Ну да. Так расскажи еще, какое настроение вашего тренера, и доволен ли, что он сможет присоединиться к вам в этом году? Да, это хороший буст. Многие думают, вот так, трэп. 3-0 выиграли, все дела. Mm -hmm. Но много даже подводных мне не понимают, хотя, может быть, это кто-то услышал, обсуждал, mm -hmm. но когда тренера нету, нету нормальных э, демок, чтобы наблюдать и драфтить. Но да. это большая проблема. Это основа успеха. Ты сначала выбираешь пик, потом идешь его реализовывать. Если ты на первом этапе облажался, то на втором это типа очень тяжело уже mm -hmm. будет от, оправдать и за первый, и за второй вариант. Поэтому я думаю, это для нас большая, хорошая ситуация которая нам поможет. Знаешь что-нибудь о подготовке ваших соперников в трейбуете? Наблюдаем, чем играют и так далее. За нами тоже наблюдают. И угу. Все все о друг друга знают, но никто не знает, кто чем пойдет окончательно. Угу. Можно что-то готовить и показывать, а потом все другим пойти заготовить. Так и от каждого может быть. так часто происходит? Да, бывает часто делать, потому что не все друг друга доверяют другим командам, мало ли они расскажут, что ты готовишь. И аналитики все видят, сколько ты кем играешь, кем побеждаешь, твои сильные стороны, убираешь их и там уже из того, что останется, что слепишь и будет играть. Эффект неожиданности, сработает. Да, он тоже есть и у нас тоже такие фишки тоже имеются. А есть какие-то команды, знаешь, ваши друзья, которые максимально вас поддерживают на этом турнире? Я думаю, что есть, но Сложно сказать, кто насколько сильно поддерживает mm -hmm. ту или иную команду, наверное, больше у меня вот я лично сильно прям <laughs> не пересекаюсь с игроками, там постоянно где-то мы что-то пошутить можем, что-то обсудить, а так вот просто фокус вокруг своей команды крутимся да, как будто да, да. вот и все на этом. Но есть команды, которые, допустим, побольше с нами скримы играют, есть, которые поменьше, mm -hmm. но это еще зависит от того, кто с кем по сетке может mm -hmm. попасться. Но Тут работает так: кто твой не соперник, твой друг. Если. Ну да, да. Если да, не в все. вашей группе, да, то. Вы с кем-то офигенно общаться целый год, вы попадете по сетке и вы больше не общаетесь вообще. И вы будете уже дружить с другим. Ну, то есть, это вот так работает здесь без. То есть, у вас действительно вот такое соперничество начинается в реальной жизни тоже? Да, любой ценой, типа того. Что можешь сказать фанатам вот тоже последние пару слов, которые будут болеть за вас на этом турнире? Хочется сказать, что к этому турниру мы не то чтобы подошли, но подойдем супер серьезно и постараемся оправдать себя, показать свой максимум и не подвести. Потому что, ну, как каждый год там вечно кто-то прогнозирует, кто пройдет, кто не пройдет. Вот постараемся, чтобы все эти аналисты-прогнозисты переобывались после игр, когда они случатся. Да, в лучшую сторону. Все, спасибо тебе огромное. Класс. И удачи на Спасибо. Что ж, вот так и прошли два наших последних дня на буткемпе. И все это время, как вы могли заметить, игроки только и делали, что готовились к чемпионату мира. А как они там себя покажут, мы узнаем уже в Швеции, куда мы завтра и отправляемся. И перед тем, как смотреть следующие наши влоги, обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите в комментариях, что вам было бы интересно еще увидеть в наших видео. Всем пока!